Он в это утро далеко от дома дошел до самого конца войны. Он в стольких битвах не оглох от грома, а вот сейчас оглох от тишины. Он улыбаясь, жмурится от света, еще пропавший дымом весь пыли. Так вот она, товарищи, победа. Так вот, когда мы до нее дошли, сидим на смерть, глаза его видали, но он сумел и смерть столкнуть с пути. Суровые солдатские медали блестят от солнца на его груди. Ведь это он из Эльбы черпал воду, своим помятым котельком звеня. И вспомнил он, товарищи по своду, что не дошли до праздничного дня. И вспомнил он о родине, и мог ли не вспомнить, как она сейчас близка, пусть ни в какие не видно бинокли. Не к ней ли уплывают облака? Она сейчас, как о любимом сыне, салютным громом говорит о нем, кто на плечах могучих вынес. Сейчас же битв, не дрогнув под огнем.